Доброе утро, садитесь. Доброе утро. Так, ребята, совсем недавно, а именно месяц назад, 3 октября, исполнилось 114 лет со дня рождения Сергея Александровича Есенина. На следующий год будет отмечаться знаменательная дата – 115 лет. У нас сегодня с вами тема «Второстепенные члены предложения». Поэтому открыли тетради, записали число, классная работа, второстепенные члены предложения. И сегодня мы с вами проведем знакомство с этой темой на основе лирики Сергея Александровича Есенина. Посмотрите вот сюда, ребята. Здесь вы увидите портрет, который нарисовали много лет назад дети. Он сохранился до сих пор. Посмотрите, какой Сергей Александрович Есенин. Это был действительно красавец. Когда-то Иван Сергеевич Тургенев сказал: «Прорастайте в землю корнями». Есенин как бы внял в этим словам и пророс в землю не только корнями, но и всей душой. И вот душа Есенина – это то, что мы с вами уже знаем с младших классов. А младшие классы – самое классическое, самое известное стихотворение, как называется? «Береза». Правильно. Именно береза олицетворяет Россию, Родину, Русь. Белая береза под моим окном принакрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежною каймой распустились кисти снежной бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне, а заря, лениво обходя кругом, обсыпает веток новым снегом. Точно серебром на пушистых ветках снежною каймой распушились кисти белой бахромой. На пушистых ветках снежною каймой распушились кисти белой бахромой. Стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне, а заря... Муччын рутун хебеске кемнягы оочулак поэта Сергей Александрович Есенин. Сергей Есенин туунан поэт, тылбасик Валерий Чиряев маннык ден сурыбыттак. Сергей Есенин коонурун бүгүн биги бары бигирен агар букурдук келер көлүнү жондоро эме агактара. Онна кини поэзиятын күйө күдага чалгы образтара туухутунан болуктара. Кини коонура кыржыбаттар. Новым серебром. Туртанныр хатыңым, түннүк анныгар, мөһүр алакларым, картаным оғаяр. Түн олур лабата, уат толбон хара, кистете хамната, кере охуара. Туртанныр хатыңым, төйө ийбит, уат толбон харым, көмүхүн тиспит. Сардаңа сылаян, эркия хамар, лабаларга ыхан, көмүхүн кутар.
Еду тихо, слышны звоны, под копытом на снегу, только серые вороны расшумелись на лугу. Заколдованной невидимкой дремлет лес по сказку сна, словно белою косынкой подвисалась сосна. Понагнулась, как старушка, вперлась на клюку, а над самой макушкой долбит дятел на суху. Скачет конь, простор много, валит снег и стелет шаль, бесконечная дорога бегает лентой вдаль. Аянтыбын, чуң путалан, туяк карга чыбыяр, кара турактар тағыр пахан, айманан айтар салыр. Абағыта абылабыт, ойур итер туйпут, маңан бұлаты бағымыт, қарыя қоң куйпут. Эмәксін құрдық, тоң қоян күлігеттен таянар, төркү мұдыққа тоң сұғай, тоң сұян торлатар. Атым сиелер, уяр толон, қар түбер ұғылар, бартан барамат ұратан, солқы маған суалағыр. Разбуди меня завтра рано, о моя терпеливая мать. Я пойду за дорожным курганом дорогого гостя встречать. Я сегодня увидел в пуще след широких колес на лугу. Треплет ветер под облачной кущей золотую его дугу. На рассвете он завтра промчится, шапку месяц пригрюв под кустом, и игриво взмахнет кобылица над равниною красным хвостом. Разбуди меня завтра рано, засвети в нашей горнице свет. Говорят, что я скоро стану знаменитый русский поэт. Воспою я тебя и гостя, нашу печь, петуха и кров, и на песни мои прольется молоко твоих рыжих коров. Зашумели над затоном тростники, плачет девушка-царевна у реки. Погадала краснодевица всемиг, расплела волна венок из повелик. Ах, не выйти в жены девушке весной, запугал ее приметами лесной. На березке пообедена кора, выживают мыши девушки с двора. Бьются кони, грозно машут головой, ой, не любит черные косы домовой. Запах ладана от рощи еле льют, звонкие ветры панихидную поют. Ходит девушка по бережку грустна, текет ей саван нежнопенная волна. Дорогая, сядем рядом, поглядим в глаза друг другу. Я хочу ж под кротким взглядом слушать чувственную вьюгу. Это золото осеннее, это прядь волос белесых. Все явилось как спасение беспокойного повеса. Я давно мой край оставил, где цветут луга и чащи. В городской и горькой славе я хотел прожить пропащим. Я хотел, чтоб сердце глуше вспоминало сад и лето, где под музыку лягушек я растил себя поэтом. Там теперь такая ж осень, клен и липы в окнах комнат. Ветки лапами забросив, ищут тех, которых помнят. Дорогая, сядь же рядом, поглядим в глаза друг другу. Я хочу под кротким взглядом слушать чувственную вьюгу.
Темно ноченька, не спится, выйду к речке на лужок. Распоясала зорница в пенных струях поясок. На бугре березы свечка, в лунных перьях серебра. Выходи, мое сердечко, слушать песни гусляра. Залюбуюсь, загляжусь ли на девичью красоту, а пойду плясать под гусли, так сорву твою фату. В терем темный, в лес зеленый, на шелковые купыри уведу тебя под склоны, вплоть до маковой зари. Сыплет черемуха снегом, зелень, цвету и росе. В поле, склоняясь к побегам, ходят грачи в полосе. Никнут шелковые травы, пахнет смолистой сосной. Ой, бы луга и дубравы, я дурманен весной. Радует тайные вести, светятся в душу мою. Думаю я о невесте, только о ней лишь пою. Сыпь ты черемуха снегом, пойте бы птахи в лесу. По полю зыбистым бегом, пеной я цвет разнесу. Молодец, хорошо прочитал. Рада за своего сына, такие стихи хорошие пишет. Так что давай чайку попьем. Не грустно на тебя смотреть, какая боль, какая жалость. Знать только ивовая медь нам в сентябре с тобой осталось. Чужие губы разнесли твое тепло и трепет тела, как будто дождик моросит с души немного омертвелой. Ну что ж, я не боюсь его, иная радость мне открылась, ведь не осталось ничего, как только желтый тлен и сырость. Ведь из себя я не сберег для тихой жизни, для улыбок. Так мало пройдено дорог, так много сделано ошибок. Смешная жизнь, смешной разлад, так было и так будет после, как кладбище усеян сад, в берез изглоданные кости. Вот так же отцветем и мы, и отшумим, как гости сада. Коль нет цветов среди зимы, так и грустить о них не надо. Не ходи ты ко мне под окно, и зеленой травы не топчи. Я тебя разлюбила давно, но не плачь, а спокойно молчи. Я жалею тебя всей душой, что тебе до моей красоты? Почему не даешь мне покоя? И зачем так терзаешься ты? Все равно я не буду твоей, я теперь не люблю никого. Не люблю, но тебя я жалею. Отойди от окна моего. Позабудь, что была я твоей, что безумно любила тебя. Я теперь не люблю, а жалею. Отойди и не мучай меня. Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, как с белых яблонь дым. Увядание золотом охваченной, я не буду больше молодым. Ты теперь не так уж будешь биться, сердце тронутое холодком, и страна березового ситца не заманит шляться босиком. Дух бродяжий, ты все реже расшевеливаешь пламень уст. О, моя утраченная свежесть, буйство глаз и половодье чувств. Я теперь скупее стал в желаниях, жизнь моя, или ты приснилась мне? Словно я весенней гулкой ранью проскакал на розовом коне. Все мы в этом мире тленно, тихо льется с кленов листьев медь. Будь же ты вовек благословенна, что пришло процвесть и умереть. Агыян ыңырайыманан, тулагар күйөк саға туппаппын. Қағыңылыр бұт себердәқти, аны мен эдеркен болбаппын. Оз куйбат мен кутум итчите, тойгум долуттан эн коттум. Қаннағын ол санам күйрәне, ол ейім қаланы қаннағын. Білігін кыраттан долгуян, сүрәғім нөліе түспәккен. Қатыңнақ қампа күйек дойдуға, санабын күчуян илпәккен. Барыта барықпын,
Көміз дуй доқторун сырсамның, ол ехін мелчетін ұлланның, бұдыллар тяқтары күйтер бені. Ос куйпат мен кутум етчете, тайығым долыққан ән көттің.